Давайте поставим палатку, пока не стемнело. Да! Готово! Питьевая вода и лейка для тушения. Перед сном обязательно потушите костер. Дров можете брать сколько вам нужно. Только не разводите большой костер. Давайте тогда сделаем финскую свечу. Финскую свечу? Финская свеча – это когда в бревне делают разрезы, набивают затравкой, а потом оно горит, как свечка. Свяжем бревна, а внутрь засунем затравку. Вот так. А ведь правда отличается от обычного костра. Сверху можно поставить кастрюлю и варить, но потом у кастрюли все дно почернеет. Что случилось? Похоже, это алюминиевая проволока. Порвалась из-за жара. Вот, поэтому никаких кастрюль сверху. Сама же предлагала.